Мишлення наших східних українців, тобто мирного населення. Задача цієї акції полягає в тому, щоб мирне населення мало достовірну інформацію, а не ту, яку їм подають з російських телеканалів, яку їм розповідають там на місці. Тобто, зараз Акція полягає в тому, що ми беремо мирних ми громадян, які проросійське налаштовання або про-ДНРівське налаштовання Привозимо на Майдан, на Хрещатик, показуємо, як все є насправді, як тут відбувається, як проходить життя на Майдані. Таким чином вони приїжджають, задають питання, спілкуються з майданівцями. І Виясняє, що цілі, в, в принципі, ті ж самі, що у майданівців, що у мирних громадян. мирні громадяни бажають просто-напросто жити краще. Тому показавши їм, що тут не бендерівці, які тільки чекають когось, хто говорить російською мовою, щоб його зловити, не знаю, зарізати, закатувати. Нормальні люди, абсолютно нормальні люди, такі самі, як і вони, абсолютно спільна мова, ніякої дискримінації російської мови немає ні в Києві, ні на Хрещатику, ні на Майдані. Що правий сектор, абсолютно нормальна організація, а не якісь волкулаки. Люди поспілкувавшись, я думаю, що змінюють свою точку зору, тому що... Не те, що ми їх возимо по закладним містам. Не самі показують, куди, куди вони хочуть зайти, ми заводимо, даємо можливість абсолютно вільно спілкуватися. І в спілкуванні, от, чого не вистачає для того, щоб наступив мир в нашій країні. От, чого потребують люди Сходу, мирні громадяни Сходу? Що вони вимагають? Діалог. Тобто вони говорять про те, що їх не чують. От приїжджаючи сюди. Проводячи такі акції, проводячи діалог, ми в принципі, прагнемо змінити <клес> мислення, змінити, змінити те, що їм навіяно. Тобто такими акціями ми боремося проти пропагандистської пропагандистської машини Путіна яка розділяє нашу країну на частини для того, щоб потім її розірвати на шматки. Люди зараз вже походили по Хрещатику, поспілкувалися, у нас була акція з російськомовним головою адміністрації Київської. То вони <клес> подивилися, що тут абсолютно немає ніяких проблем з російською мовою. На хрещатику розмовляєш російською мовою, тобі нормально відповідають, пускають палатки, заходьте, дивіться, який Побут. Як ми живемо, чого ми вимагаємо. Тобто абсолютно нормальні грусті. Таким чином, я думаю, що люди міняють своє ставлення і бачення того, що відбувається в Києві на Хрещатику. Таким, і так ми прагнемо забрати, розділити мирне населення, тобто мирне населення забрати з вулиці, щоб вони не заважали нашим військовим виконувати свою роботу. Тобто вигнати, проросійських, не проросійських, а навіть російських інтервентів нашої країни, які захоплюють нашу країну по частинах. Тобто зараз, я думаю, що е -е, хлопці зі Сходу розкажуть свої, те, що вони побачили, як вони, з яким настроєм вони сюди їхали, як вони зараз е -е, бачать загальну картину, а потім я вже в завершення, в завершення скажу ще. Мы сюда ехали, вообще изначально, настроенные, Ну, я по-русски буду говорить, можно, конечно, да? Настроены сюда, что мы едем к фашистам, если честно, к бандеровцам. Страшновато было сюда ехать. Но когда мы вышли на перрон, и нас встретили люди, вот представители народного ополчения, мы все и нас повозили по местам, где мы посмотрели разные, ну, пообщались с людьми на да, разные темы, короче, и узнали, что бентеровцы не такие уже плохие люди, как нам говорят там на сходе. Что говорят, что они, если мы за говорим русским языком, тогда нас тоже могут и поймать, там где-нибудь за углом, избить и так далее и тому подобное. Мы пообщались сегодня с правым сектором. Когда нам рассказывали дома у нас, что если приедет правый сектор, и вот они уже подъезжают, что нужно прятаться, бежать от них, то на самом деле это совсем не так, потому что это нормальные люди, мы с ними сегодня пообщались, они нам показали много всего, где они находятся, проживают. Ну, что еще добавить? Знаю, может, давайте продолжим. Давайте, давайте, давайте. Во-первых, Во нас сюда не привезли, нас сюда пригласили в город Киев. Ребята, как, согласились нам помочь, ну, повозили нас по Киеву. Мы это не местные, не знаем. Познакомились мы тут с разными политическое бюджеты, там правый сектор. Все нормальные ребята, все, в принципе, правый сектор, он им тоже делает, как говорится, все за правое дело, все именно против беспредела вот этой законы, что сейчас творится в нашей стране. Все нормально здесь. Я буду вкратце, это самое, да, мнение поменялось после общения с правым сектором, ну и так далее, со всеми там Западной Украиной. Много по телевидению говорят не то, что нужно и ну, доводят до людей. Конечно, печально, что в Мариуполь, там, Донецк, войска были, хотя можно было ну, другим путем. Хотя и правый сектор тоже за мир согласия, чтобы ну, президенты наши, там, министры, чтобы имена ну, относились к людям ну, более нормально, чем ну, в данный момент относятся. Как к пушечному, можно сказать, мясо, Потому что страдают что в Мариуполе, ну, мирные люди, населения, так и дети и так далее. Макея, а Донецк это ну, просто страдают мирные люди. Конечно, после общения мнение ну, о многом поменялось, так что близким, ну, тем, которым можно для ну, разговаривать, доводить, будем рассказывать, что все это наоборот, что показывают там или говорят, что вот там или правый сектор вот, творят, ну это все не так. Они тоже хотят того же, что и мы, мира, согласия и понимания между ну, нами. Спасибо. Да, мое слово. Здравствуйте. Ну что я хочу сказать? по поводу правого сектора, там, всеукраинского ополчения. Люди хотят единственного, и того, что на сходе сейчас творится в нашей краине. Люди хотят одного, люди хотят спокойно работать, спокойно жить, не хотят войны. Вели войска в Донецк, начинают бомбить Донецк, Мариуполь был 9 мая беспредел. И это все, конечно, за это должна отвечать наша власть. А страдает народ. Народ не должен страдать. Из-за того, что они не могут поделить какую-то часть чего-то. Мы государство единое. Думаю, у нас хватит возможностей ну, содержать нашу страну. Вот так вот. И что, я хочу сказать, что мы должны все объединиться. Правый сектор, все украинцы. Мы должны стать, ну быть одним народом, как мы раньше были. Не делить Украину на запад и восток. Вот так. Но это мое мнение. Думаю, меня поддержат. Вот. Побывал сегодня в лостях у правого сектора, посмотрел, как они здесь ну, находятся, ну, их условия проживания, пообщался с ними. Люди что, люди единственного хотят, люди не хотят сейчас видеть эту власть, которая существует на данный момент, они хотят ее поменять. Но на востоке я вам скажу, люди точно того хотят. Просто нас власти стравливают. И мы пока ведемся на это. Ну вот видите, мы сегодня приехали, посмотрели. У нас изменилось мнение, так что можете сами приехать посмотреть, если не верите, ну и сделать выводы. А выводы какие? Должен быть мир и должны вернуть Крым обратно в Украину. Вот. Это Украина, Крым был и есть, Украина будет. Вот так. Ну что еще можно сказать? Люди тут спокойно ходят. Ну, нет, нет беспорядков, ничего. У нас сейчас на данный момент в Мариуполе вечером уходишь в город, людей никого нет, магазины в центре все закрыты, опечатаны, товаров нет, вывезен весь товар, потому что происходит мародерство, власть не смотрит за это, не может контролировать. Так что давайте все вместе, <соспорядок> Запад и Восток объединимся и сделаем свое дело, чтобы для того, чтобы нашим детям была дальше жизнь хорошая, а не такую, какую мы сейчас видим на данный момент для наших детей. Вот так. Вот. Я хочу сказать, я уже в завершение скажу на русском языке, для того, чтобы меня поняли все, и все. В завершение я хочу сказать, что это первая акция из ряда акций, которые мы планируем вот такого же плана, как я вижу, акция действительно удалась. То есть получается все как раз э, так, как и планировалось. Люди, приехали, увидев своими глазами, то есть сколько бы мы ни рассказывали, это ну, немножко не то. Вот когда люди приезжают и сами видят, то есть, причем не за руку их водишь, они сами говорят, мы хотим вот в эту палатку зайти, а мы хотим туда. Вот давайте в правый сектор зайдем. Правый сектор, да, да я вообще не понимаю, ожидали, что совсем общаться с правым сектором. Это как для нас Мариуполь и правый сектор ну, агрессивно настроен против правого сектора. Я даже сам был очень агрессивно настроен против этого правого сектора. Если бы, допустим, я встретился там в Мариуполе, с ним, наверное, воевали. Но сейчас, когда я увидел спокойно обстановки, там точно такие пацаны находятся, как и я. Они хотят ну, одного и того же, ну, чего люди хотят, спокойствия, все, чтобы вывели войска, чтобы не было войны. Все. И нормально, но ну, хотят Власть, чтобы у нас была Верховная Рада нормально. Они, те, кто сейчас там находится и убивают мирных граждан без разбора. И не хотят идти на диалог. Пусть выйдут на диалог. Вот как мы приехали, посмотрели спокойно, все. Убедились в том, что вот здесь никакого беспредела, никто людей не убивает за то, что они на русском разговаривают или на украинском. Все как бы ну, нормально, единая страна должна быть. Ребята, подумайте ну, просто-напросто. В этом секторе еще состоят и русские люди. Русские по паспорту? Да, показывали паспорт, российского гражданства. Российский гражданин был, правда, секторе. То есть, вот, как вы сами видите, действительно, акция довольно-таки правильная. И я считаю, что людей... Приехали, сейчас немного, вот, приехало 4 человека. Их знакомые, их близкие, естественно, им доверяют. То есть они приедут, расскажут, как на самом деле здесь есть, а не то, как им рассказывают. Это только начало. То есть дальше уже другие люди не будут бояться, видя то, что вот приехали одни люди, то есть интересно, приехали, хорошо, мы не поверили, но вот мы поедем, сами посмотрим. Приехали, посмотрели. То есть наша основная задача сейчас, мирное население, вывести вот из этого заблуждения, забрать с улицы, а... Российским интервентам и их проплаченным прихвостям я хочу сказать, что э, вас мы э, будем, <сёк> мы найдем в э, любой точке и э, любым доступным для нас способом мы закончим вопросы со всеми вами. Подскажите, пожалуйста, где можно узнать информацию о вашей организации более подробной, вот, для того, чтобы привлечь какие-то ну, сейчас и привлекать людей и так далее. И, так далее. и да. второй вопрос у меня к ребятам, я извиняюсь, ну, вы бы у себя в регионе, там, я так понимаю, вы из Мариуполя, да, mm -hmm. вот, вы бы ну, были за такие вообще акции, которые провелись вот, всеукраинским ополчением, Вы бы посоветовали это своим друзьям и так далее. Конечно, за. Вот эти вот полдня здесь в Киеве сегодня, ну, целиком можно и полностью, ну, поставила все точки на Библию в половину. Я теперь вижу, что оно творится на Библию, на самом деле. Вот так. Не, ну люди должны как бы сами понимать. Но ну, просто то, что у нас случилось 9 мая. Да, просто... ну... 9 мая случилась очень большая трагедия именно у нас в городе Мариуполе. Поубивали мирное население, просто сепаратистов там никаких просто, ну, не было. Начали стрелять в мирное население. Понимаете, это кто-то спровоцировал специально, а пострадали мирные жители, которые шли без оружия, без них просто тогда, да, начали становиться толпой останавливать танки. Понимаете, а куда людям деваться, если стреляют в безоружное население? Куда? Что людям делать? Они понимают, если они сейчас не станут, не загорят, они опасаются за свои жизни, и поэтому... Сталина. А их назвали теперь сепаратистами. Понимаете, что они были вооружены и отстреливались. Это все неправда.